И всем привет, с вами я Pineapple, и сегодня у нас новая версия Майнкрафта Пи, ура! Давайте радоваться. Версия 1.11.0.1. И, ой, немножечко ладно. Смотрите только, что здесь добавили. Да тут дофига всего добавили, которые раньше было добавлено уже на компьютер. Но про телефон все забыли, конечно же, да. Телефоны, планшеты. Так, давайте возьмем меч, чтобы ничего не ломать. Мы же за мир во всем мире. Как не так. Так, появились у нас куча новых блоков. Правда, практически я не понимаю, для чего они нужны. Ну, как бы нет, понятно, для чего они нужны. Для, например, вот бочки. Это прям как сундуки. Когда тут название еще не переведено. Видите, кстати, тут прикольная такая. Вот. Я не понимаю, для чего нужны некоторые предметы. Допустим, смотрите, вот это простая печь. Да? Это специально плавильная печь. Это коптильня. Вот. Если мы, допустим, захотим что-нибудь пожарить, курочки там. Давайте курочку найдем. Вот. Курочку там, давайте железо захотим переплавить. Так, возьмем теперь немножко уголька. Так, нет, это кремень нам. Кремень не нужен. Так, давайте уголька немного возьмем. Смотрите. Получается, простой печкой мы можем все это и так переплавить. Но в плавильную печь захотим мы пожарить курочки, у нас это не получится. У нас получится только пожарить железо. Пожарить железо. Так. А в этой печке мы сможем только курицу. Вот, железо мы не сможем. Смотрите, я сейчас вам покажу. Оп, железо мы уже не можем тут жарить. Только курицу. Так, открываем. Все, да. Но плюс единственное в том, что оно жарится гораздо быстрее. Вот видите, как железо быстро жарится? Вот, почему я говорю жарится, не пойму. Ладно. И тут я думаю, что... О! Жареная курятина. 2 жареных курятины. Вот они так быстро очень плавятся. Теперь можно плавиться, ладно. Если мы же возьмем, допустим, курочку, захотим также железо пожарить в простой печи, то они могут плавиться вместе, но они могут плавиться очень медленно. Вот. Так, давайте попробуем. Вот видите как? Медленно, медленно, медленно. А в это время вот как скоростно. Ладно, но я думаю, это все понятно. Так, сейчас все это очистим. И пойдем дальше. Далее. Так, с печками мы разобрались. Далее бочки. Это мы потом придем. Бочки. Видите, какие бочечки. Простые бочечки, да. Те же самые сундук. Тот же самый сундук. Самый простой сундук. Только зачем он нужен? Скажите мне, пожалуйста. Даже зачем он нужен? Так. Ну, я думаю, это, в принципе, пойдет как декорация. Отлично. Вот у нее даже тут открывается. Прям так. Правда, анимация не очень, но все равно. Далее. Точило. Точило. Мы берем какой-нибудь, давайте, стол зачарования возьмем и зачаруем наш супер крутой супер меч. Да, вот так. Зачаровываем. Вот, неважно. Старта неразрушимость. Так. И теперь мы заходим, получается. И все, у нас это просто все снимается. Ну зачем это нужно? Вот скажите мне, пожалуйста. Также, если у нас он будет потесанный, мы можем туда рядом еще один меч положить, хотя это можно сделать на наковальне. Вот это, по моему мнению, самая непонятная вещь. Вот. Точило это. Зачем оно нужно? Кто его знает? Зачем снимать чары, которые тебе нравятся, допустим? Ну, мало ли не нравятся чары, но все равно можно оставить. Любые чары пригодятся в разное время. Ладно, переходим дальше. Что ж, далее у нас будет такой вот красивый стол картографа. Мне кажется, что это одна из самых полезных вещей в этом обновлении. Но, в общем, сейчас, смотрите, мы возьмем из нашего сундучка карту с локатором. Заходим в стол картографа, и у нас здесь вообще ничего не понятно. Мы заходим просто вот сюда, и, как видите, мы можем создать простую карту. Что у нас с нее получится? Создаем карту. Оп! И мы создали карту на очень большом масштабе. Вы не представляете, какую большую территорию захватили. Так, ну, не такую, конечно, большую, как можно было, но все равно.
Так, а если мы возьмем эту карточку и плюс еще карта, тогда она у нас увеличится еще в масштабе. Так, давайте посмотрим. Так, создаем карту. И я не понимаю, она стала больше или как? Ну, я не вижу отличия, честно. Но раньше мы могли только на верстаке, и это было довольно сложно, мы там обматывать должны были картами одну карту, чтобы она увеличилась. Вот, тут легко можно. И даже можно имя ей дать. Вот, смотрите, сейчас дадим. Дадим имя ей. Сейчас, давай, переключайся на русский. Так. Чего-то за карты. Я не знаю, что это за имя. Чего-то за карты. Вот теперь у нас есть чего-то за карты. Карта Санкравич, чего-то за карты. Ладно. Мы можем ее обменять чего-то за карты. Ну ладно. Вот, ну выглядит странно, как верстак, ну ладно. Далее. У нас есть интересная вещица, такая как... Ну, вы уже видели ее, да. Такая вся анимированная, разанимированная. Называется эта вещь. Она единственная тут самая крутая анимация у нее. Но еще вот у коптильня, она когда жарится, у нее тоже крутая анимация. Мне нравится. Итак, это у нас, конечно же, Каментес. Вот он у меня лежит, тут анимированный. Готов смотреть хоть целую вечность. Так, мы берем всякие камушки. Подходим к Каментусу. Кладем сюда. И мы можем взять плиту, допустим. Гладкий камень, гладкая плита из гладкого камня. Так, теперь давайте положим замшелый булыжник. У нас есть разные варианты, такие есть. В общем, мы можем все делать, всякие разные узоры вырезать из простых самых камней. Булыжник там выбирайте, как хотите, заборы, хоть такие ступеньки. Кирпич тоже самое. Это тоже довольно полезная вещь, потому что на верстаке не очень удобно, я думаю, будет делать. А тут ты просто кладешь, что тебе надо, и оно тебе предлагает все варианты. И у нас, конечно же, далее, у нас идет тоже, по моему мнению, очень полезная вещь. Эта полезная вещь у нас будет, конечно же, костер. Он очень красивый, тоже анимированный, прям как и вот. Просто место анимации. Так, стол закроем. Вот. На камне я сюда, если что, просто для сравнения поставил, что... Ну, для точила. А где оно? Короче, здесь побывали инопланетяне и украли точилу. Вот смотрите, какая крутая анимация. Вот он как горит. Курица плавится. Это железо жарится. Да. Ладно. Костер. Очень красивая вещь. И причем она не подгорает, как простой. Вот если мы возьмем, смотрите. Если мы возьмем тот же самый костер, возьмем адский камень, возьмем зажигалку. Так, зажигалочка. То, смотрите, мы, получается, поставим это рядом с деревом. Давайте вон там дерево подлетим. Поближечки. Так, получается, хоть в само дерево поставим, оно все равно ничего не будет гореть. Просто дым будет идти наверх. А вот тут вот. Еще прикольно, что он так вот, смотрите, прям как скапливается, видите? Вот, а если мы потом все это сломаем, проломим проход. На Чечню. Ладно. Так, выбираемся отсюда. Все, дым выходит спокойно. Ну, это будет довольно прикольно, когда вы видите там вдалеке дым. И если вы хотите делать, допустим, какой-нибудь какой-то камин, но у нас не будет ничего вокруг дома гореть. У меня так уже было, я помню. Строил огромный красивый особняк, он у меня сгорел весь. А вот огонь. Видите, мы сейчас тут любое бревно поставь, оно загорится моментально. Может, не моментально, конечно, но все равно загорится. Вот, смотрите. Вот, и все, съела она. Вот злой огонь. Сейчас мы тут целую стеночку поставим. И посмотрим, какая стенка первая загорится. Ну, конечно же, вот, видите, даже разгораться уже начал. Чем пожар что ли устроил? А здесь он вообще хоть так вот ставь, хоть так. Не загорит. О, уже горит, пожар. Ладно. В общем, мы поняли, что костер вещь крутая. Ой, точно, я же забыл показать еще кое-что. Его же это потушить можно. Оп. Что ты не тушишься?
Так, у меня когда-то тушился, я на него как нажал, тушился, что лопату надо. Опа, да, вот так. Ты его странно лопатой затушил. Вот, и также можно, конечно же, зажечь, я думаю. Да, зажечь легко можно. Ну, под водой он, конечно же, тоже. И если мы зайдем на него в выживание, конечно же, тоже будем получать урон. Не такой, конечно, большой, как от огня, который уже совсем наглел. Но все же урон получать будем. И пока у нас там творится всякая вакханалия и поджар, вот там вот на заднем плане, мы продолжим смотреть следующее. Это у нас колокол. Давайте вначале погромче звук сделаем. Вот, отлично. И слушайте нас. Тихо, жители, минуту молчания. Кстати, всех с 23 февраля. Ладно, шутки в сторону, это была всего лишь память. У нас была минута молчания. Вот. Всех с 23 февраля, с Днем Защитника Отечества, в общем, все такое. Так, вы поняли уже, какой прикольный звук этого колокола. Он будет встречаться на новых версиях. Ладно, не будем обращать на это внимание. Так, он будет встречаться на новых версиях, в новых деревнях. Там будут стоять отдельные столбы, на них колокольчики висеть, они что типа собираться будут. Там, смотрите, как у него анимация, он даже так шатается. Прям вот. Правда, я думаю, еще от него головой можно так удариться, он будет шататься. Ну ладно, это я... Так, далее мы возьмем реквизиты. У меня здесь есть реквизит. Так. И мы летим на наш огород, смотреть на наш компост. Последняя вещь в этом обзоре. Так, киса, привет. Еще одна киса, привет. Так, мы возьмем семена, кладем их в компостеры, как видите, что там. Это наш компост. Мы также можем вроде сюда залезть, да? Да, мы можем залезть. Мы взлетаем. Вот, так давайте морковушку тоже. И вот, у нас добывается костная мука. Костная мука, как вы уже все поняли, нужна нам для выращивания полей и огородов. Ну, как в реальной жизни, мы там компост делаем, он там удобряет, оно все начинает быстрее расти. Это понятно, конечно же, так. Давайте еще взращивать. Так, тут у нас есть такое белое, и все вот так получается. Мне кажется, довольно тоже полезная вещь. Зачем убивать скелетов? Получается, уже можно делать челлендж типа без убийств, там все такое выживание без убийств. Там просто сделайте себе компостер. Я не уверен, что там так много типа затрат требует. Этот деревянный ящик. И в новых версиях также он будет стоять на каждом огороде. Так. И, в общем, это все. Да, это все обновления. И с вами... И надеюсь, оно вам понравилось. Надеюсь, что будет ссылка в описании. Я об этом еще не уверен. Поэтому... В общем... С вами был Илья Пайнепл. И всем пока. Ой, кстати, здесь болото есть. Интересно, там домик, видимо, есть. Всем пока.